Це сталося, поки Кремль лякав світ своїми горшковими та орешниками, Сполучені Штати завдали удару, від якого Путін вже не оговтається. Юрій Швець повідомляє сенсаційні новини з Атлантики: Американський та британський спецназ почав фізичне полювання на тіньовий флот Росії. Вперше в історії російські танкери не просто зупиняють, а захоплюють силою. П'ять суден вже під контролем США. Ще одне отримало загадкову пробойну. Це означає повну морську блокаду і крах нафтових доходів агресора. Як саме проходила спецоперація і чому російські підводні човни не змогли цьому завадити? Слушаем деталі. Вступить в прямой контакт и убедить в последнюю минуту Трампа в чем-то Путину до сих пор не удалось. Вместо этого пошли реальные действия со стороны администрации Трампа. Ну, во-первых, как вы знаете, был взят под контроль, фактически захвачен российский танкер, который, как сообщил в Палате общин министр обороны Великобритании Хилли, за последние пять лет пять раз менял флаг и название. То есть такой типичный представитель серого или черного российского нефтеналивного флота. Мы взяли его совместной операции американцы и британцы операцию проводили с учетом того, что возможно придется вступить в бое столкновения с российским военно-морским флотом, поскольку была информация о том, что Russians выдвинули туда подводную лодку. Американцы вместе с британцами использовали самолет P-8 посейдон, который как раз занимается выявлением подводных лодок и их уничтожением. Затем британский спецназ разбросал в нужных местах сонары которые должны были определять, если там подводная лодка или нет. Ну, в конце концов, танкер был захвачен. Главный э, прокурор Соединенных Штатов Пэм Бонди заявила, что поскольку танкер, ну, прежде всего, в лице его командования, что ли, капитана, э, наруш, нарушила санкции в США, и поэтому они будут отправлены в Нью-Йорк и будут там э, вынуждены предстать перед судом. Но потом, значит, последовала приватная просьба из Москвы освободить двух граждан России. И их освободили. Весь экипаж этого танкера включал в себя 30 якобы граждан Украины или украинцев этнических, скажем так. Затем три грузина и два рашенца. Россияне – это был капитан и, видимо, его помощник. Ну, понятно, что на корабле главный капитан, поэтому лицо танкера, его назначение, его миссию – это все определяется капитаном. И если уже судить кого-то из представителей этого экипажа, то, наверное, их двоих. То, что отпустили, я не знаю, какие были соображения. Вряд ли это было целесообразно. Если Трамп решил, если он решил занять, наконец-то, твердую позицию в отношении Путина, то вряд ли имело смысл отпускать самого главного виновника всего этого, всей этой истории с этим танкером. Но на этом танкере дело не закончилось. В настоящее время в связи и вокруг Венесуэлы уже захвачено пять танкеров. Видимо, администрация Трампа окончательно и бесповоротно решила отрезать Россию и Китай от Венесуэлы. Они до, до сих пор были практически основными потребителями венесуэльской нефти. Так вот, это все на этом решили положить конец американцы. Уже пять танкеров были захвачены и поставлены под контроль. При этом, значит, возникал вопрос, а Раша и Китай не захотят ли они сделать нечто подобное? Вы слышите? Спецназ висаджується на судно, ігноруючи російську субмарину. Це ляпас, якого Москва ще не отримувала. Це означає, що червоні лінії Путіна остаточно стерті. Захід більше не боїться ескалації на морі. Але найголовніше це системність. Це неразова акція. Швець каже про п'ять захоплених танкерів. США вирішили фізично відрізати Росію від грошей Венесуели та Китаю. Дивимось далі про загадковий вибух на іншому кораблі. Ответ. Пока значит, из администрации, пока э, в утечках от э, неназванных источников говорится о том, что американцы... Администрация не боится этого, потому что ни у Китая, ни у Раши нет таких возможностей, как нет возможности провести такую операцию, как сделали американцы в отношении изъятия или так называемой экстрадиции Мадура. Один из танкеров был не потоплен, но он получил серьезнейшее повреждение и вынужден был встать на якорь у одного из портов Турции. Это было судно под флагом «Палау», и шло оно в российский порт Новороссийск. В западном, западной части э, Черного моря судно было подбито, пока неизвестно чем, кем и как, но получило сильную пробоину в районе э, машинного отделения. Кое-как добралось к берегу, и стала на якорь у турецкого порта, запросив помощи у береговой охраны. Пока никто не взял на себя ответственность, но, видимо, тут очевидно. То есть вот в Европе, допустим, аналитики говорят, что у России осталось всего два места, два направления, из которых она может вывозить свою свою нефть и нефтепродукты. Це Чорне море і Балтійське море. Значить, порти Чорного моря практично заблоковані, Заблокированы действиями України. При этом уникальный случай в історії, коли ну, достатньо крупний поміркам государств Чорного моря, бассейна Чорного моря, отримав пробойну і ледве доповз до берега. Хто це зробив? Загадка, але сигнал зрозумілий: російський флот тепер ніде не в безпеці. Украина закрыла Черное море, а США и Британия закрывают Балтику и Атлантику. Залишається единое викно ⁇ Балтийское море. Но и там на россиян же ждут. Тоже, ну как действующая сила. Украина и государство, у которого вообще военно-морского флота практически не было. Говорят, что это уникальный случай в истории. Поэтому, значит, остается после этого единственное направление ⁇ это Балтийское море. В Балтийском море вот сейчас находится очередной танкер, за которым пристально наблюдают Соединенные Штаты или Великобритания. Как я бы сказал, видимо, принято принципиальное решение британского правительства, что военно-морские силы Его Величества будут теснейшим образом сотрудничать с американцами вот в этой погоне за серым флотом Раши, Китая, Ирана и Северной Кореи. Сейчас, значит, это судно, это танкер, находится поблизости британского острова Гринси. Это прямо вот вход со стороны Атлантики в ла -Манш. Что дальше произойдет, не знаю. Но есть основания предполагать, что против него тоже могут быть предприняты насильственные действия. Потому что, как я вам рассказывал, накануне, накануне захвата судна «Маринеро», танкера «Маринеро», на три базы Великобритании Прибыло 8-2, в общей сложности 10 самолетов, тяжелых транспортных самолетов Соединенных Штатов, которые привезли вертолеты, другую технику, а также персонал, который может быть задействован и в других операциях по пресечению активности серого флота Российской Федерации. То есть будут захватывать и те суда, которые идут в российские порты, там он, самый главный, Усть-Луга, усть если я не ошибаюсь, на Балтике. Аналитики отмечают повышенную активность дронов в последние дни в Восточной Балтике и в Западной Балтике. И речь, видимо, идет не о дронах Российской Федерации. То есть это или... Дрони государств НАТО. Ну і ніхто не може не сключати, що це вполне важливо дрони ВСУ, які, як ізвестне і мають очень великий радіус дійства. Отже, маємо картину Анаконди, яка стискає кільце. Нафтова голка, на якій сидить Путін, ламається на наших очах. Спецназ США зробив те, чого боялися всі інші. Перейшов від слів до діла. Без нафтодоларів ця війна закінчиться набагато швидше. Друзі, нам потрібна ваша активність, щоб про цю перемогу дізналися всі. Якщо ви підтримуєте такі жорсткі дії США проти російського флоту, напишіть у коментарях фразу флот РФ на дно. Давайте засиплемо коментарі цими словами, щоб показати нашу підтримку. Ставте лайк і підписуйтесь. Слава Україні!